23 раз відкриваємо нашу дуже вшановану нами всім регату, добрий спомин. Ця регата була запроваджена вихованцями Київського паласу піонерів, зараз це палац дітей та юнацтва. І всі... йшли до перемоги. От, також я хочу зараз, маючи нагоду, передати вітання від Олега Андрейова голови. Ради директорів корпорації ІСА, яка буквально з першого доброго спомену підтримує ці змагання. Олег Андрійович, він вихований з Київського палацу піонерів, його тренер Юрій, Юрій Григорович Доценко. І ми всі вшановуємо пам'ять всіх ексменів. Дякую. Красна пісня у туристів з припевом. Як здорово, що всі ми тут сьогодні зібрали екіпаж із Аболоні. Ізаров Калінчук і екіпаж із Дворця піонерів – це... Яменко и Игорь Львов. 72-я была на чемпионате мира Аня Киселева и также выиграл чемпионат Европы. И мы пожелаем, чтобы только результаты, э, вот такие высокие результаты показывали не только наши ребята э, младшего возраста и юниоры, но и старшие яхтсмены. До речи, тоже выхованцы Киевского палаца детей-то и у нас. Да, друзья. Разрешите мне поблагодарить вас, что вы собрались на праздник и память тех сменам, которые сделали очень много для того, чтобы мы здесь находились, для того, чтобы упасть на спорту в городе Киеве. И я должен сказать, что все, что делается, оно делается благодаря Вот вам. Я вот ще раз хочу вас поблагодарити за те, що ви прийшли ну, почти пам'ять всіх тих, хто це розбігли. Бажаю вас студія. Як сказав мудрець, людина помирає тричі. коли зупиняється і серце, коли заростає дорожка до її могили. І коли забувають її ім'я, так що, оце пам'ятний такий от знак, от прочитаєш, що тут тобі казак Володимир Кузьміч, ну от за вклад звання і зустріч, і за те, що ти робиш для спілки ветеранів, і щоб не забували, щоб з пам'яті не стирались ті, хто був з нами. Яхты готовятся к выходу в море. Ветераны парусного спорта.

Ничего глухо. ж не под нас, ни утка не О, дал, а открыл. Ну, трапецию я с собой забыл. Ну, я так, нос вот так, покажите. и шорох а вот такой вот. Я же говорю, у нас на берегу О, девочка, вот так, что вас не будет а, через корму. Но нос а уже вот так вот, корма. Ну, дождик, да. Так я же говорю, и тяжелая такая туча. То есть что-нибудь кинет. стартовый сигнал, да, это предупреждение. Да. Строить. Равняйся.

все идет по плану. Вовремя ветер пошел. Ой, я снимаю чеку это этот раз. Ой, классно. Лежат, лежат, все Да, и ветер как раз точно, как по старту. Да. Да, это с дракона переделанный. Серьезно? Ну, очень, ты посмотри, как она обходит. Сайдере. стартуют, когда уже остальные прошли там милю. А где здесь гонщики, Леш? Савченко. Они на Союзе были. Вот на Магеллане юношке. чемпионы Союза идут. Чемпионы Союза в чем? В каком классе? В олимпийских классах. В олимпийских? Да.

Сегодня отмечаем, как положено, День э, вспомина тех, кто уже не с нами. Так, детята, куку! Так, девчата, не мотай руками. Куку! -ку. Ага, куку! -ку. Яхта села на мель. Яхта а, бегемот капитан Сероватский. Награждается я автомобилем капитан Богданов. В третьей группе награждается яхта борей, капитан Селезню. Всем известный. Октябрь 2, капитан Лаврененко. В третьей группе за третье место награждается яхта Лора 2, капитан Иванов. Это в, в третьей додатковой группе награждается яхта Алиса, капитан Полещук. Награждается яхта Росава, капитан Сачева. В четвертой группе награждается яхта «Славяна» капитан Капюшер. За первое место в группе «Спортботов» награждается яхта «Океан» капитан Рубаник. В награждается но яхта номер два. Сыч. <плодисмент> О, маленький Сыщик <сись>, пришел. <плодисмент> маленький, но уже <вы> Сыщик. <плодисмент> награждается яхта Воля — Капитан Данилюк. я рад, что я автоболя, что вот, да, за последние 10 лет удалось заживить это судно, и оно за последние 10 лет приняло участие в этой гонке. Да. Первое место у нас у занимает награждается яхта Гайдамака капитан Перестюр.